стихотворение Марины Цветаевой «Кроме любви». Не любила, но плакала. Нет, не любила, но все же. Лишь тебе указал в тени обожаемый лик. Было все в нашем сне на любовь не похоже, ни причин, ни лик. Только нам этот образ кивнул из вечернего зала. Только мы, ты и я, принесли ему жалобный стих. Обожание нить нас сильнее связало, чем влюбленность связала. Но порыв миновал, приблизился ласковый кто-то, кто молиться не мог, но любил. Осуждать не спеши, ты мне памятен будешь, как самая нежная нота в пробуждении души. В этой грустной душе ты бродил, как незабытый дом, в нашем доме весной. Забывши меня, не зови все минуты тобой наполнил, кроме самой любви.